Поставлю скрытый плинтус, как все. Микроплинтус тоже смотрится эффектно. Он прочно, легко моется. Двери должны быть везде. А я поставлю двери в ванной, в спальне и в детской. А в остальных местах арки поставлю. Они мне больше нравятся. Куплю самую дешевую кухню. Они же одинаково выглядят. Куплю кухню средней стоимости, зато ее не придется менять каждые 2 года. Сделаю весь ремонт сам и сам все рассчитаю. Не вариант. Ведь основа ремонта — это грамотный выбор подрядчика. 5 основных аспектов выбора подрядчика оставил в файле. Смотри описание, как его забрать.